На минувшем заседании Государственной Думы Российской Федерации развернулись события, которые немедленно были охарактеризованы в парламентских кругах как беспрецедентное политическое потрясение. Министр обороны Андрей Белоусов и заместитель председателя Государственной Думы Петр Толстой, вопреки ожиданиям, выступили с заявлениями, потрясшими присутствующих. Когда Андрей Белоусов поднялся к трибуне, большинство депутатов предвкушали рутинный отчет о положении дел. Однако вместо этого прозвучали слова, мгновенно вызвавшие оцепенение, а затем и гвалт в зале. Уважаемые депутаты, вчера произведено задержание группы лиц, в состав которой входят 4 действующих члена Государственной Думы. Они подозреваются в причастности к масштабной схеме хищения более 400 миллиардов рублей из бюджетных средств Министерства обороны. Министр продолжил, описывая, как деньги систематически выводились за рубеж через сложную сеть офшорных структур и подставных компаний. В эти махинации, как теперь становится очевидным, были вовлечены и некоторые из тех, кто в данный момент находится в этом зале, добавил он, и эти слова стали катализатором бурной реакции. В мгновение ока помещение наполнилось возмущенным гулом, отдельные выкрики переросли в беспорядочный шум, а часть парламентариев поспешно покинула свои места. В этот напряженный момент слово неожиданно взял Петр Толстой. Его речь была пропитана отчаянием и праведным гневом. В итоге мы едва не лишились нашей страны, едва не потеряли Россию. Господа, будем ли мы и дальше закрывать глаза? Эти люди не просто занимались воровством, они подрывали оборонный потенциал государства. Пока наши солдаты погибают, кто-то здесь отстраивал себе дворцы в Ницце. Мы обязаны прекратить эту круговую поруку, иначе народ сам вынесет нас отсюда, словно отвратительный мусор. Эти жесткие высказывания спровоцировали новую волну негодования. Председатель Государственной Думы Вячеслав Володин попытался восстановить порядок, призывая к соблюдению регламента, однако его попытки были встречены свистом со стороны некоторых присутствующих. Он резко оборвал Петра Толстого, заявив: «Вы не прокурор, господин Толстой, и не суд». Но министр обороны вновь взял слово, и его следующий пассаж окончательно поверг зал в шок. Попытки оказания давления на следственные органы нами зафиксированы. Один из задержанных уже предоставил показания, в которых фигурируют еще 6 действующих депутатов Государственной Думы. Если парламент продолжит препятствовать расследованию, у нас есть все необходимые полномочия для передачи данного дела в Совет Безопасности Российской Федерации, заявил Андрей Белоусов, намекая на общую сумму потенциальных хищений, которая, по его словам, может превысить 1 триллион рублей, а суммарно достичь почти 2 триллионов рублей. По данным инсайдерских источников, среди задержанных числятся представители сразу 3 парламентских фракций, включая одного из бывших членов Думского комитета по обороне. В следственные изоляторы уже направлены документальные подтверждения того, что из бюджета Министерства обороны в течение последних 2 лет выводились астрономические суммы под предлогом закупок, поставок и строительства инфраструктурных объектов. В действительности же, как выяснилось, ничего не было построено, используемая техника оказалась устаревшей, а отчеты – фиктивными. Вечером того же дня ряд телеграм-каналов распространили информацию, предположительно являющуюся утечкой из Федеральной службы безопасности. В материалах дела фигурируют банковские счета, открытые в Дубае, на Кипре и в Сингапуре, а также контакты с украинскими посредниками. В свете этих обстоятельств возникает тревожный вопрос: не является ли этот скандал лишь вершиной айсберга в серии системных нарушений, угрожающих национальной безопасности государства? Слухи, циркулирующие в коридорах власти, настойчиво утверждают, что это только начало. Согласно данным следствия, не исключается, что в этом деле могут всплыть фамилии заместителей председателя Государственной Думы, а также бывших сотрудников Совета Безопасности и Министерства обороны. Особое внимание привлекает необъяснимо большое имущество отдельных фигурантов, которое невозможно накопить за десятилетия безупречной службы. Роскошные особняки на Рублево-Успенском шоссе, оцениваемые в десятки миллиардов рублей, вызывают закономерный вопрос: откуда эти средства? Министр Белоусов, обращаясь к парламентариям, резко поставил вопрос об их молчании. Вы продолжаете утверждать, что все нажито честным путем.
Однако наша проверка демонстрирует, что вы курируете вопросы, приносящие выгоду исключительно бизнесу, а не народу. Некоторые из вас способствуют массовому притоку мигрантов, оправдывая это нехваткой рабочих рук на стройках. Между тем, статистические данные показывают, что на строительных объектах России задействовано лишь 13% мигрантов. Остальные же заняты в сфере услуг в качестве курьеров или продавцов, либо вовсе пребывают в статусе безработных, получая социальные пособия. Финансирование этих пособий ложится на плечи рядовых российских налогоплательщиков, что представляется несправедливым. Более того, едва ли проходит день без сообщений о серьезных преступлениях, совершенных иностранными гражданами. Но об этом вы предпочитаете молчать. Находясь за стенами элитных резиденций под усиленной охраной, вы остаетесь глухи к проблемам простых граждан, ежедневно сталкивающихся с агрессивным поведением приезжих. Андрей Белоусов в очередной раз подчеркнул: вы обязаны рассматривать законы в интересах российского народа. Вы продолжаете издеваться над народом, но этому скоро настанет конец. Граждане выйдут на улицы, и тогда остановить их будет невозможно. Министр обороны также предоставил дополнительные детали проведенных задержаний. Среди арестованных оказались высокопоставленные депутаты, известные своими обширными связями и внушительными финансовыми активами. Белоусов предъявил неопровержимые доказательства их причастности к преступным схемам, включая детализированные выписки банковских операций, свидетельские показания и результаты внутренних ведомственных аудитов. Хотя имена задержанных не были названы, министр сообщил, что данное расследование велось координированно совместно с Федеральной службой безопасности и Следственным комитетом Российской Федерации на протяжении нескольких месяцев, и полные результаты вскоре будут обнародованы. Выступая перед депутатами, Андрей Белоусов особо акцентировал, что подобные действия являются не просто нарушением закона, но прямым актом предательства по отношению к своим избирателям и всей нации. Вместо того, чтобы служить народу, эти люди использовали свои должностные полномочия для незаконного личного обогащения, заявил он. Министр детально раскрыл механизм хищения, уточнив, что средства выводились из бюджета Министерства обороны путем заключения фидуциарных контрактов и финансирования фиктивных проектов. Далее, по словам министра, деньги проходили через обширную сеть фиктивных компаний, после чего выводились на офшорные счета и уже оттуда распределялись между участниками противоправной схемы. Масштабное раскрытие данной схемы стало результатом скоординированных усилий следственных органов и Министерства обороны, заключил Белоусов. В завершение своего выступления Андрей Белоусов настоятельно призвал парламентариев к решительным действиям по искоренению коррупции и злоупотреблений властью. Он подчеркнул настоятельную необходимость принятия законодательных актов, призванных защищать интересы всего народа, а не узких групп влияния. Мы обязаны очистить нашу государственную систему от тех, кто использует ее в корыстных целях, заявил Белоусов. Настало время принять законы, которые будут защищать интересы народа, а не привилегированных групп. В ходе совещания Андрей Белоусов также сообщил о задержании Владимира Фирсова, бывшего сотрудника Центрального банка, ранее замешанного в многочисленных финансовых махинациях. В 2015 году Фирсов обманул молодую женщину, убедив ее заложить недвижимость и передать ему 25 миллионов рублей под предлогом обещания высокой прибыли. Получив денежные средства и доступ к банковским счетам потерпевшей, он немедленно вывел все активы на офшорные счета. Когда девушка потребовала объяснений, Фирсов цинично заверил ее, что именно ее деньги он якобы не выводил, и пообещал вернуть средства, если она приведет платежеспособную знакомую с 10 миллионами рублей. К счастью, девушка не поддалась на эту уловку и обратилась в правоохранительные органы. Однако ее жалоба не получила должного отклика, а дело было оперативно закрыто с требованием забыть о произошедшем. Фирсов, уверенный в своей полной неуязвимости, активно участвовал в выводе денежных средств из Министерства обороны. Он хранил похищенные активы на офшорных счетах и в криптовалюте, полагая, что эти средства невозможно отследить. Однако благодаря скоординированным усилиям правоохранительных органов и Министерства обороны, его преступная деятельность была полностью разоблачена. На фоне разворачивающегося коррупционного скандала министр Белоусов предпринял беспрецедентный шаг. Он потребовал заморозить индексацию заработных плат для чиновников и депутатов на ближайшие 5 лет. Белоусов обосновал это решение тем, что разрыв в доходах между народными избранниками и обычными гражданами достиг неприемлемых масштабов.
За последние 5 лет депутаты и чиновники удвоили свои должностные оклады, отметил Белоусов. Это недопустимо в условиях, когда значительная часть наших граждан живет за чертой бедности. Мы обязаны показать пример и остановить этот процесс. Противостояние между министром обороны и депутатами Государственной Думы обострилось совсем недавно. После слов Белоусова в зале возник ропот, но настоящий взрыв возмущения вызвало выступление Петра Толстого, который, не дожидаясь приглашения, решительно встал и направился к трибуне. Спикер Володин пытался остановить его, но безуспешно. Толстой говорил с явным пафосом, словно на митинге, а не на парламентском заседании. Посмотрите друг другу в глаза. Кто из вас может честно сказать: «Я ни разу не покрывал воров»? Кто не подписывал липовые справки? Кто не участвовал в распределении откатов под видом целевых программ? Мы превратились в кормушку, а не в народный парламент. Сегодня Белоусов предоставил нам шанс. Шанс, который будет либо использован, либо похоронен вместе с остатками доверия граждан. Очистим ли мы свои ряды, или история очистит нас? Эти слова вызвали бурную поляризованную реакцию. Часть зала поднялась и начала аплодировать, другая же закричала о популизме и провокации. Сам Володин выглядел растерянным, хотя и старался сохранить хладнокровие. Некоторые депутаты поспешно покинули зал. В это же время стало известно, что дело Фирсова является лишь небольшой частью обширной коррупционной схемы. Следователи уже запросили документы по еще 5 фигурантам, и в расследовании могут всплыть фамилии влиятельных лиц из Совета Федерации и даже из администрации президента. Позже Андрей Белоусов, намекая на предстоящие события, заявил: «Следующая неделя будет жаркой, очень жаркой. Мы не остановимся. Будем вытаскивать все скелеты из шкафов». На заседании Государственной Думы действительно разразился настоящий политический шторм. Заявления министра обороны Андрея Белоусова и депутата Петра Толстого могут стать точкой невозврата для всей политической системы страны. Министр Белоусов выступил с предельно жесткой и бескомпромиссной речью, призывая к тотальной зачистке всех эшелонов власти от коррупции и лоббистских интересов. Его слова прозвучали как открытый вызов не только преступным сообществам, но и десятилетиями устоявшейся модели управления, где за кулисами скрывались миллиардные состояния и хитросплетение связей. «Мы не будем больше закрывать глаза», — заявил министр. «Мы стоим здесь не для того, чтобы обслуживать интересы горстки привилегированных. Пришло время устранить из системы тех, кто отравляет ее изнутри. Как гласит народная мудрость, веник сначала метет жестко, зато потом в доме становится чисто». И, судя по всему, Белоусов явился не с веником, а с огнеметом. Реакция в зале была мгновенной. Часть депутатов буквально вскочила с мест, обвиняя министра в грубом вмешательстве в парламентскую деятельность и попытке совершения политического переворота под предлогом антикоррупционных лозунгов. В зале воцарился хаос, однако Белоусов сохранял абсолютное хладнокровие. Он не только не отступил, но и усилил давление, прозрачно намекнув, что следующие задержания уже спланированы. Петр Толстой, ставший неожиданным союзником министра, безжалостно прошелся по своим коллегам. «Мы еще не избавились от оков западной идеологии и не до конца освободились от влияния различных международных институтов», — заявил он. «Мы превратились в территорию коллективного молчания, в комфортную зону для жуликов. Но если сегодня мы не начнем говорить правду, завтра нам ее скажут с улиц. Громко, без мандатов». Пока одни парламентарии аплодировали стоя, другие нервно хранили молчание. Некоторые депутаты спешно покинули зал, не дожидаясь окончания речи. Как выяснилось позднее, именно их имена фигурировали в закрытых докладах Следственного комитета и Федеральной службы безопасности. Тем временем на улицах реакция оказалась прямо противоположной. Видеозапись выступления Белоусова мгновенно распространилась по социальным сетям, набрав миллионы просмотров. Люди называли его единственным, кто осмелился пойти против клана, новым Шойгу, мужиком, которому плевать на интриги, лишь бы навести порядок. Однако часть политической элиты оказалась всерьез встревожена. Высокопоставленные чиновники в частных беседах предупреждали: действия Белоусова могут дестабилизировать властную вертикаль, нарушить баланс между ветвями власти и даже спровоцировать конфликт внутри самого правительства. Некоторые члены Совета Федерации назвали происходящее опасным прецедентом и игрой с огнем. Анонимные источники сообщали, что в Кремле был созван экстренный аналитический штаб для оценки возможных последствий столь резкого изменения курса. Между тем, дело депутатов оказалось лишь прологом. Белоусов пообещал:
Мы не остановимся на показательных посадках, мы стремимся изменить правила игры навсегда. И добавил: требуется незамедлительное принятие законов, которые станут не камуфляжем для олигархов, а надежной броней для обычных граждан. Независимо от исхода этого конфликта, он уже стал исторической проверкой на зрелость российской политической системы. Общество затаило дыхание, в то время как Белоусов и Толстой продолжают свое наступление. Однако реакция Валентины Матвиенко не заставила себя ждать. То, что произошло, это политическая провокация. Спустя всего несколько часов после громких заявлений Андрея Белоусова и Петра Толстого, в Совете Федерации состоялось экстренное заседание. Валентина Матвиенко, председатель Верхней палаты парламента, впервые за длительное время выступила с предельно эмоциональным заявлением. То, что мы наблюдаем сегодня, это не борьба с коррупцией, это борьба за власть. Ее слова, сопровождаемые ударом ладони по столу, подчеркивали решимость. Под прикрытием антикоррупционного пафоса начинается опасная игра, цель которой – дестабилизация работы парламента и подрыв доверия к государственным институтам. Многие сенаторы поддержали ее аплодисментами, однако по данным инсайдерских источников, ее речь была не столько публичным возмущением, сколько попыткой увести удар от тех, чьи имена могли бы прозвучать следующими. В кулуарах Совета Федерации позднее обсуждалось, что Матвиенко, по слухам, лично связалась с Вячеславом Володиным, выразив свое недоумение и крайнее недовольство поведением Белоусова и Толстого. Ее слова, согласно слухам, были крайне резкими. «Если вы не можете контролировать свою палату, то скоро и Совет Федерации превратится в арену допросов. Кто будет следующим?» Позднее, в своем закрытом обращении к ряду высокопоставленных чиновников, она предупредила: «Если мы позволим сейчас устроить внутри страны охоту на ведьм, последствия будут непоправимыми. Враг снаружи только этого и ждет, а вы играете по его правилам». Тем не менее, за внешним возмущением Валентины Матвиенко ощущалась явная нервозность. Вскоре появились слухи, что один из задержанных депутатов входил в ее ближайшее окружение. Более того, среди фамилий, фигурирующих в деле, значится имя бизнес-партнера ее сына. В тот же вечер Матвиенко отменила все запланированные публичные мероприятия и отправилась в свою резиденцию в Барвихе. Пресс-служба Совета Федерации заявила, что это было по плану. Однако журналисты отметили усиление охраны в здании Совета Федерации и прибытие группы сотрудников Федеральной службы безопасности в кабинет Матвиенко. Уважаемые зрители, мы продолжаем внимательно следить за развитием этой беспрецедентной ситуации. Оставайтесь с нами, делитесь своим экспертным мнением в комментариях, ставьте лайк этому видео и подписывайтесь на наш канал.